Витаю. Мой позывной Жерар, командир подразделения ТУР 225-го штурмового полка. Это машина БТРД, за э, затрофеяна на курском направлении. Э, ну, можно сказать, боевая машина десанта, но гусеничная, не колесная, хоть и называется БТРом. Этот БТРД затрофеяли, так да, на самом деле там ничего сложного не было, просто нашли его брошенного в лесопосадке, Пришли, сели, завели и уехали, тем более так достаточно далеко от линии ЛБЗ это было, это там уровень где-то 15 километров от линии ЛБЗ, вот. он просто был так красиво спрятан, что, скажем так, его визуально было можно увидеть, только непосредственно вплотную подойдя к нему. Мы затрофеяли ее в целом состоянии, то есть она полностью ездила-бегала, на Курской операции она выполняла несколько задач, когда мы ее только затрофеяли. И сейчас она пришла к нам на ремонт. Ну, это машина десантников. Она, скажем так, сделана из не из железа, а из алюминия. Эти машины сбрасывают с самолета на парашютах. Плюс еще ко всему она еще умеет и плавать. БТРД вот это вот делают из алюминия, потому что меньше веса, больше маневренности при десанте с самолета, меньше нагрузка. Почти под развал Советский, Советского Союза стали выпускать эти машины, и их выпускали крайне мало, там что в районе, по-моему, двух тысяч их выпустили. Броня на этой технике, конечно, в нынешних реалиях она слабовата. Но за счет маневренности и скорости ее эта машина достаточно хорошо себя зарекомендовала. Этот БТРД себя зарекомендовал как надежное, быстроходное, маневренное такси. Эта машина в нынешних наших реалиях войны э, очень удобна тем, что позволяет быстро десант как выгружаться, так и загружаться. В отличие от старых советских машин типа БТР-80, БТР-82А, типа МТЛБ, там затрудняется высадка десанта за счет того, что они изначально изготавливались для десанта без брони и без рюкзаков, без каких-то там обвесов именно людей в самой броне. Эта же машина выгодно отличается от стандартных машин советских тем, что десант отсюда может достаточно быстро выгружаться, так и достаточно быстро загружаться. Вот эта машина, как трофей, ну, честно скажу, очень-очень-очень хороший трофей. Я бы даже сказал, что это желанный трофей многих штурмовиков и десантников.